Здравствуйте, друзья! Я решил сделать обзор максимально полный, максимально общий для людей, которые интересуются ножевой тематикой, но совершенно не в курсе всей массы знаний по этой части. Поэтому я очень кратко пройдусь по достаточно большой программе и расскажу во многих аспектах. Первое, коснемся вопроса конструкции ножей. Ножи бывают различные конструкции, например, фулл-танги, у которых клинок полностью сделан как бы монолитно с рукоятью, переходит в рукоять до конца и сделан только накладки. Таким образом, это цельная конструкция, максимально прочная. Этот нож тоже является фулл-тангом, как вы видите. Есть также всадной монтаж, когда клинок имеет заужение и всаживается в рукоять из различных материалов. Этот нож тоже является ножом с всадным монтажом, но здесь еще есть больстер, такая прокладочка, типа небольшой гарды. Этот старинный нож тоже является продолжением конструкции всадного монтажа, но он сквозной. То есть здесь есть до конца проходит хвостовик, до конца рукояти. То есть это всадной сквозной монтаж. Это вот по типу монтажа. Бывают ножи монолитной конструкции, когда стальной клинок переходит в стальную рукоять, сделан как бы из одного цельного куска. Такое чаще всего бывает на кухонных ножах. Их проще всего мыть и обслуживать. И есть ножи различные складных конструкций. А также есть ножи мультитулы, которые совмещают кучу различных функций. Вот, или обычные складные ножи, однолезвенные, двухлезвенные, многолезвенные и так далее. Теперь давайте скажу резюме по первой части, по теме конструкции. Какие есть плюсы и минусы? Самая прочная конструкция, конечно же, у фулл-тангового ножа, у которого весь хвостовик, вот, весь клинок сделан из одного листа и накладки. Понятное дело, что это супер мощная, супер прочная конструкция. Но нужна ли такая мощность и прочность в быту? Вопрос остается открытым. Вот это классический чак, узбекский, старый очень нож, как вы видите, неухоженный. Не использовался много лет, лет 20, и вот он тоже имеет такую конструкцию. Однако всадной монтаж достаточно прочный. Сломать это тоже на самом деле маловероятно, но при этом он значительно легче, потому что здесь хвостовик достаточно тонкий, поэтому такие ножи, они обычно очень легкие. Это удобно. Ну и те, кто не любит ножи не складные, особенно для города, те, соответственно, предпочитают какие-либо компактные складные ножики, которые легко держать в кармане. Это то, что касается части конструкции. Переходим к вопросу сталей, выбора стали. Стали бывают разные, они бывают углеродистые, они бывают нержавеющие, высоколегированные, в которые добавляют различные талы, дополнительные там ванадий, молибден и так далее, которые усиливают свойства стали, делают его какими-то легирующими веществами, добавляют ему определенных свойств, например, большую вязкость, меньшую хрупкость, лучшее удержание режущей кромки и так далее. Стали бывают как моностали, простые, литьевые стали, так скажем, которые производятся достаточно массово. И есть стали порошковые, это супер высокотехнологичное, уже более передовое производство. И порошковые стали, как правило, значительно более дорогие. Давайте несколько слов скажу об этих типах стали. Вот, например, этот клинок, кустарная артель Павлова. Этому ножу, наверное, больше 100 лет, и, как вы видите, он довольно сильно поеден ржавчиной. Это углеродистая сталь, как на топорах, тоже, вот, как правило, углеродка. Она, к сожалению, вот патинируется, она вот ржавеет, но за ним нужен уход, за такими ножами нужен уход, но режут они все равно классно. Это такая же углеродка на Якутии. Когда я этот нож приобретал не так давно, он был сатинирован, очень красивый, такой практически зеркальный у него был блеск. Вот, выглядел он таким сверкающим, но практически мгновенно потемнел. Увидев, что он начинает патинироваться, покрываться пятнами, я его намеренно погонял по таким кислотным продуктам, как лимон. Он сильно покрылся вот этой пленкой, и, в общем, ничего страшного. Теперь я его протираю, и несмотря на то, что это ржавеющая сталь, в общем, активно ржавеющая, мне он нравится, я его использую на кухне, но рекомендовать вам или нет, это вопрос сложный. Это вот обычная углеродистая сталь. Как вы видите, это тоже, скорее всего, углеродка, какой-то старый советский ножичек, он тоже сильно уже покрыт ржавчинкой. Есть стали нержавеющие, то есть очевидно, что вот эта нержавейка, несмотря на то, что это старый карманный ножичек, такой немецкий, тем не менее, это явно нержавеющая сталь. Конечно же, к нержавейкам относятся и вот ножи Викториноксы, венгеры, это все тоже, конечно же, нержавейки. Есть также Дамаск и Булат. Дамаск это сталь такая кованая,
А булат – это литье в тигеле. Дамаск стоит дешевле, булат стоит дороже. Это стали, в которых как бы завиваются, сплетаются несколько разных сортов стали, за счет чего появляется микропила, так как несколько типов металлов выходят на режущую кромку, и на микроуровне образуется такая довольно агрессивная пилочка, которая обладает хорошим агрессивным резом. Поэтому эти ножи хорошо режут, они достаточно пластичные, потому что совмещают мягкую сталь и твердую сталь, поэтому на изгиб они не так легко ломаются, не так легко выкрашиваются, но, как правило, они ржавеющие, хотя есть нержавеющие булаты, но они стоят космических денег. Вот. Как видите, этот нож тоже патинирует, тут он в пятнах, есть нюансы, но зато у него такой красивый рисунок, который характерен для дамасковых сталей. Булат немножко по-другому выглядит, он выглядит таким, ближе, наверное, вот к такому вид немножко отличается. Бывает еще так, что в середину кладут какую-то дорогую сталь и делают обкладки из более мягких, более дешевых сталей. Как это будет выглядеть на срезе? На срезе это будет выглядеть примерно вот таким вот образом. То есть у вас есть тонкое основание, которое заточено, и нож, например, там сделан какими-то обкладками из более мягкого металла. За счет этого на изгиб этот нож будет достаточно хорошо гнуться, не будет хрупким, а резать будет центральная часть. В принципе, тоже такой вариант. Еще бывает такая история, что на ножах вдоль режущей кромки вы увидите такую вот линию побежалости. Это так называемый хамон, когда вот здесь вот часть клинка обкладывают специальным какой-то там глиной или другим каким-то термостойким материалом и закаливают зонно только режущую кромку, делая ее более твердой, а обух более мягким. Вот такие тоже варианты существуют. Итак, подводя краткий итог. Стали бывают углеродистые, это простейшие стали, которые известны человечеству уже как минимум пару тысяч лет. Стали, из которых такие обычное железо, которое достаточно хорошо ржавеет, но при этом отлично режет. И есть стали более передовые, более инновационные, это все различные порошковые стали, которые обладают и хорошим резом, и не ржавеют, но они, как правило, стоят значительно дороже. А есть также всякие промежуточные этапы, булаты, дамаски, ламинаты и прочие другие виды сталей. Вот. Есть стали быстрорезы, это стали для обработки стали, которые являются инструментальными. Они обладают очень высокой твердостью, но и чем выше твердость, тем больше хрупкость самой режущей кромки. Следующий вопрос, который я хотел бы коснуться, это вопрос закалки. От закалки стали зависит очень многое. Есть простые методы закалки, нагрев, да, и остужение, там, в зависимости от марки стали это происходит по-разному, я не термист. Историю в подробностях я вам не расскажу, но это, как правило, до определенной температуры нож нагревают и потом его остужают, как правило, в масле. Но есть и более передовые методы, это криотермоциклирование, когда нож подвергаются достаточно длительному процессу глубокой заморозки, как циклы размораживания, нагрева. Сложная технология, криотермоциклирование может производиться достаточно долгое время. Таким образом, из стали выжимают все ее возможные свойства. Таким образом, она становится еще более стойкой и резучей. Если говорить о выборе стали и о термической обработке, то надо сказать следующее, что качество реза и качество стали, качество ножа, совокупное качество ножа, оно определяется не только качеством самой стали, но и качеством закалки и его геометрии, о чем поговорим чуть попозже. Но закалка является очень важным этапом, потому что из очень дорогой железки можно сделать методом закалки железку весьма скверных свойств, и наоборот, из достаточно среднего металла, очень грамотно его закалив, можно получить весьма и весьма неплохой рез. Поэтому качество закалки – это важная вещь. И еще такой тезис хотел бы сказать, что покупая ножи массовые, вы должны понимать, что всегда в массовом производстве стараются достичь баланса между скоростью и стоимостью, ну и качеством, соответственно. Поэтому, приобретая нож индивидуально выполненный каким-либо мастером, как правило, вы получите, особенно если знаменитый мастер какой-то и так далее, нож с лучшей закалкой, с лучшими режущими свойствами, с более аккуратной заточкой и так далее. И вместе с тем, покупая нож массово, вы покупаете стабильный качественный продукт, но, скорее всего, там насчет криотермоциклирования, конечно, там никто заморачиваться не будет. То есть массовые ножи это немножко про другое. Конструкцию рассказал, про стали рассказал, про закалку рассказал. Теперь по уходу за ножом и его свойствами ржаветь. Тут надо, каждый выбирает для себя, либо выбираете, чтобы не заморачиваться, какую-либо нержавейку, которую можете кинуть всегда на стол и знать, что с ней вообще ничего не произойдет. Либо вы можете выбирать условно нержавеющие стали, такие как, например, D2, стали, которые слегка могут ржаветь, но в общем большого ухода не требуют. Либо вы можете выбирать углеродистые стали, которые имеют своеобразный запах при окислении, такой сталистый такой запах, способный, к сожалению, ржаветь, но при этом они обладают
очень такой звонкой, такой цепким резом, они прямо такие въедаются в продукт, и ну, ощущение от их использования, оно все-таки классное. То есть эти ножи имеют и компромиссы, и бескомпромиссный рез, поэтому каждый выбирает сам для себя. Вот. По поводу заточки, может быть, имеет смысл сказать, что, как правило, я все затачиваю на мусате, что-то я, к сожалению, с собой не взял, но мусат — это, как правило, керамическая палочка, по которой вы вводите нож вот таким вот образом и правите его зазубринки, вот эти все нюансы по керамическому мусату, вот такими, как правило, движениями. Это несложно. И, в общем, если нож совсем затупился, то его можно отдать мастеру. Но, как правило, небольшой правки вполне достаточно. Теперь поговорим о спусках ножа. Что такое спуски? Вот у нас спуски. Это стамесочный спуск. Как вы видите, здесь вот у нас стамеска идет на одну сторону, то есть это прямой спуск. Прямой стамесочный. Вот это, соответственно, спуск двусторонний, симметричные спуски, вогнутые и с микроподводом. Что это значит? Спуск может быть, вот есть вогнутый и микроподвод. Может быть выгнутый и микроподвод. Может быть линза. Могут быть прямые спуски в ноль. Где у нас прямые спуски в ноль используются? Ну, например, как правило, на пчаках. Вот этих вот узбекских ножах, там прямые спуски в ноль. Он отбит как коса, у кого кто был в деревне, знает. Вот, у него тонкий спуск в ноль. Чем тоньше вот это вот сведение, вот здесь вот сведение, чем тоньше, тем нож более, естественно, резучий. Длинный плавный спуск тоже добавляет резучести. Нож очень резучий. Если у ножа вот здесь вот толстая часть и микроподвод под там, не знаю, 30 градусов, это совсем не то же самое, как нож, спущенный в ноль, и вот абсолютно острый здесь. То есть вот этот нож, конечно, будет резать значительно лучше, но и дуракоустойчивость у него будет отсутствовать. То есть им нельзя напороться на тарелку, на кости и так далее. Он будет достаточно хрупкий, заминаться, может режущая кромка. Этот нож будет для деликатных работ. Поэтому, как правило, ножи складные, ножи такие простые, они сделаны вот таким вот образом. То есть у них вот есть микроподвод. Или как в случае с этим вот строительным ножом, здесь угол заточки, как вы видите, не слишком острый, поэтому нож такой достаточно дуракоустойчивый. Вот это хозяйственный строительный нож, так называемый нож-косяк. Про спуски, я надеюсь, вам примерно понятно. Кстати говоря, вот, например, бритва – это вогнутый спуск в ноль. То есть это супер резучий инструмент, очень опасный, очень острый, но и очень требующий внимания к себе, потому что таким ножом, как вы понимаете, нельзя разделать курицу, он просто хрупнет. Если вы встречали старые бритвы, то, как правило, очень часто на старых бэушных бритвах где-то есть такие выщербленные сколы. Это связано с тем, что здесь, конечно, очень тонкая вещь, очень тонкое сведение. Так называемый скелетник, нож без накладок, кстати говоря, если говорить о конструкции, вот такой скелетный, простейший нож. Давайте поговорим о форме клинков. Они бывают в форме там копье, клюв, персидский. Перс – это у которого задрана режущая кромка в какой-то степени. К персидскому типу клинка можно отнести пчак, потому что у него здесь вот есть такой подъем. У нас принято называть американскими названиями все, там спир, поинт, прочее. Ворнклифф. Ну, можно сказать так, что есть такой традиционный нож, может быть слегка со спущенным обухом или почти прямым. Бывает щучка, это когда вот здесь вот есть еще дополнительная выборка. И бывает так называемые клювы, ворнклиффы, это когда почти прямая или прямая режущая кромка и сзади обух. То есть, грубо говоря, вот этот нож, если был бы заточен наоборот, вот это был бы тупой обух, а вот здесь прямая режущая кромка, это был бы такой нож типа клюв, ворнклифф. Какую форму клинка выбрать? Считается так. Вот этот нож самый классический по типу клинка. Он позволяет делать какие-то мелкие работы, что-то аккуратно снимать вот этим полукругом, например, снять шкуру, что-то достаточно тонко срезать, например, разделать там рыбу, вот, и при этом у него есть относительно прямая режущая кромка, которая позволяет что-то чистить и нарезать. Вот. Ножи типа Ворнклифф, у которых прямая режущая кромка, они, как правило, работают только острием. Как когда вы нарезаете продукты, вы фактически касаетесь точкой. Вот, и центр приложения усилий идет только по точке. Есть у них свои плюсы, есть свои минусы. В принципе, мне Ворнклиффы нравятся, но, как правило, у всех ножей клинок традиционной формы, он примерно вот такой, и, в общем, это понятно. Вот это вот, кстати, можно сказать, Ворнклифф, он здесь прямой серейтор, просто перерезать веревку. Однако на повседневку здесь обычный ножичек, так называемая щучка, со спущенным обухом и одноруким открыванием. По форме клинка, я надеюсь, рассказал. Теперь по складным ножам. У них есть тоже
разные типы замков, разные типы конструкции. Самый простой нож — это так называемый slip joint, это нож беззамковый, который просто подпружинен. Вот эти вот все ножи, они примерно так и сделаны. Это просто подпружиненный клиночек, который никак не фиксируется, но подпружинен. В принципе, этого достаточно для работы. И он на пальце, скорее всего, не сложится, если вы не будете давать ему нагрузку. Все советские ножи выполнены были по этому принципу. Однако, есть ножи с запиранием замка, как правило, это запирание либо на спинке, бэклок так называемый. Вот, кстати, нож с бэклоком закрывается и складывается. Есть еще аксис-лок, когда оттягивается вот здесь такая прорезь. И есть самый распространенный тип ножа, это ножи лайнер-локи, у которых лайнер, вот здесь вот такая пластинка, которая подпирает пятку клинка, фиксирует, и, собственно говоря, из-за этого клинок не складывается, и вот сюда подпирается такой вот пластиной. В принципе, большинство ножей лайнер-локи, и этого достаточно, чтобы он не сложился вам на пальце. Самым надежным типом замка считается триадлок американской фирмы Cold Steel. Так, это то, что касается типов замков. Последнее, наверное, что бы я вам хотел сказать, это несколько общих моментов. Режет прежде всего геометрия. Поэтому, если нож тонко сведен, у него длинные спуски и тонкое сведение, он будет резать хорошо. Для чего же тогда нужна дорогая сталь? Дорогая сталь нужна для того, чтобы он резал так же хорошо, долго и медленно затуплялся. А также для того, чтобы в процессе затупления он не скалывался и не заминался. Это, собственно говоря, и есть затупление. Однако, если говорить о работе по кухне и здравом рассуждении, то вы можете взять самый бюджетный там какой-то пчак, там, не знаю, за 1500-2000 рублей узбекский, сделанный просто вот, не знаю, там, с чего они там куют его, наверное, из старых кроватей. Он мягкий. Но если вы будете править его по мусату, если вы обращали внимание, вот там всякие ребята, шаурмены, они постоянно ножи правят по мусату. То есть нож потихонечку садится, и они его быстро поправляют ему режущую кромку. В принципе, нет проблем поправить режущую кромку по мусату. Нож будет постоянно острый. Да, он мягкий, зато он не скалывается. Он дешевый, и он работает. Проблем нет. Если вы хотите прямо люкс-люкс, топчик, покупайте дорогие японские ножи. Я бы даже брал не японские, а ножи русских мастеров, но хорошие кованые ножи, хороших производителей, которые делают все-таки не массовые вещи, такие как там Касуми, Камуры, там вот эти вот все многочисленные японцы, а все-таки взял бы нож хорошего класса у хорошего нашего российского мастера, у которого действительно и термообработка прекрасная, и выбор стали хороший, ковка, и сведение, все супер. Это если рассматривать премиум сегмент. Однако, если брать простой рабочий нож, то любой нож будет, в принципе, рабочий. Правка по мусату и адекватное использование для тех целей, для которых нож предназначен. Если вам нужно перерубить кость, берите топор для костей. Не пользуйтесь тонко сведенным ножом. Это как бы очевидные вещи, но, к сожалению, многие этим пренебрегают. Если вам нужен разделочный нож, если вы охотник, это уже другая история. Тогда вам нужно взять нож высокой твердости. Я думаю, что уход за ножом является нормой для охотника, потому что ружья тоже ржавеют, поэтому можно брать и ржавеющие, но стойкие в плане режущей кромки. Это могут быть булаты, дамаски, различные порошковые стали. И там тогда нужна определенная форма и так далее, чтобы снимать шкуру. Итак, сегодня мы рассмотрели с вами вопросы конструкции ножей, какие они бывают, цельные, с накладным монтажом, всадные, складные и так далее. Выборы стали. Обычные дешевые углеродистые стали, более дорогие, высоколегированные, порошковые, дамаски, булаты. Какие бывают типы закалки? Простая закалка, криотермообработка. Уход за ножом, его ржавучесть или вот просто покрытие оксидированной пленкой, и черт бы с ним, протираете и не заморачиваетесь. Какие бывают типы спусков у ножей и как это влияет на характер реза и скорость затупления. Какие бывают формы клинков? Ножи-косяки, традиционные, ножи Ворнклиффы или другие типы. Подытожили тем, что, к сожалению, не существует ножей полностью универсальных, но при этом вы можете выбрать для себя оптимальный вектор, уйти в премиальный сегмент, искать что-то из дорогих таких вот и материалов, и стали, и ножей, или ограничиться простым, универсальным, проверенным решением, которое уже используется человечеством очень много лет и зарекомендовало себя очень хорошо. Вот поэтому можете пойти либо в эту, либо в ту сторону, и, в принципе, любой выбор правильный. Я для себя понял, что мне подходят обычные классические универсальные ножи из обыкновенной углеродки. Мне несложно их протереть, они не доставляют мне особого беспокойства. Надеюсь, что этот ликбез общий вам был достаточно полезен. Безусловно, не обошлось без каких-либо оговорок и нюансов. Не стремился дать академические знания, хотел просто показать общий срез, общие знания по ножам, чтобы у вас была достаточно цельная, системная картина, что, как и почему в этой сфере человеческой деятельности.
Если вам было интересно, поставьте лайк. До встречи на канале. Всего доброго.